Скажите, пожалуйста, когда вы узнали о том, что беременность наступила у вашей супруги, как вам? Было страшно или вы обрадовались? Я обрадовался, жене было страшно. Совсем-совсем не было вам страшно? Мне страшно становится сейчас. Вот. Чем ближе события, тем более... Ну, это нельзя назвать страшно, просто немного щекотливо, потому что... Ну, все-таки мы жили какое-то время вдвоем, у нас был свой распорядок дня, у нас были э, свои дела, мы могли. Мы были свободны в действиях. То есть мы могли завтра собрать вещи и улететь куда-нибудь, или просто уехать, и, или там закрыться и не выходить из дому неделю. А вот как раз во время беременности сексуальная жизнь. Что с ней? Как ее вести? Ну, как, как обычно. Как обычно? Ну, а как, ну вы... как сказать? Ну не как обычно. На самом деле это... Как сказал да. наш один знакомый гинеколог, э, гвозди забивать нельзя. Ну если вы до этого привыкли делать это именно так, то лучше так не делать. Значит, смотрите, беременность – это прекрасное состояние в, пери... в жизни женщины, и если она себя чувствует хорошо, и доктор не видит никаких отклонений от нормального течения беременности, то нет повода отказываться от сексуальных отношений вплоть до самых родов. Бывают такие ситуации, когда по каким-то причинам роды задерживаются, но чуть-чуть женщина перенашивает. Это одна из таких вот ярких рекомендаций – активный секс. Чтобы... для того чтобы да, запустить родовой процесс. А не может ли такой вот, в общем, сексуальная жизнь условно на восьмом месяце mm -hmm. запустить этот процесс раньше времени? Это если доктор видит такую склонность у женщины. То он обязательно вам скажет о том, что если э, есть какая-то повышенный тонус или угроза преждевременных родов, то, конечно, половые контакты нужно будет ограничить или прекратить вовсе. Если же все хорошо, то таких ограничений не существует. Единственная рекомендация, которую мы даем в этот период, если это приемлемо для пары, все-таки использовать презерватив во время беременности. И это не для того, чтобы второй раз не забеременеть. Потому что многие не понимают, почему это так, такая рекомендация. На самом деле физиологически э, половые пути женщины в этот период более склонны к разного рода инфицированию. Угу. Это связано с беременностью. И чтобы минимизировать этот процесс и не допустить инфицирования ребенка, мы рекомендуем барьерные методы контрацепции в этот период. Ну, естественно, секс-марафоны, секс-игрушки, э -э, такие вот позы с глубоким проникновением, это не рекомендуется, поскольку... Это не есть, может быть, и, и физиологично в этот период, и может быть неприятно маме. Когда же животик уже достигает определенных размеров, нужно выбирать позы, чтобы просто не было давления на живот. Все, что хорошо маме во время беременности, Ой, да я так же я говорит. хорошо ребенку, потому что когда мама испытывает э, радостные ощущения от полового контакта, она достигает оргазма, в ее кровь выбрасываются определенные вещества эндорфины. Это те же вещества, которые выбрасываются в ее кровь, когда она счастлива, радостная или скушала какое-то количество шоколада. Женщина, которая имеет регулярные половые контакты качественность, с достижением оргазма во время беременности, ее матка более тренирована. То есть она лучше будет рожать. То есть меньше вероятности о том, что у нее будут какие-то слабости в родах, проблемы. Но это научно доказано. Поэтому бояться этого не нужно. you